Это точно плохая идея, у вас будут большие проблемы. Несмотря на то, что у вас будет мангал, и вы захотите это все культурно здесь провести, это невозможно. На острове Майорка существует запрет на разжигание костров со середины апреля до середины октября. Даже если у вас будет недвижимость, и вы во дворе у себя захотите сжечь свой мусор, это большой штраф. Вообще половина острова Майорка находится под защитой ЮНЕСКО, и к тому же это пожароопасная зона, так что с огнем здесь очень аккуратно. Вы можете делать это у себя в мангале, на территории своего дома, либо же в специально отведенных местах для пикников, где расставлены прямо уже эти мангалы, жаровни. Но это все работает, повторюсь, только с октября по апрель. Можно на природе такое делать. Надеюсь.